Друзья мои, всем большой привет и масса наилучших пожеланий. С вами Евгения Груздева, бабушка Везунчик. Ой, вот у нас сейчас 7 час утра. Нет, не так начала. Я уже в раннем видео говорила, что осталась без телефона. Снимаю на старый планшет. Вот он меня снимает с гудением. Самое главное, воспроизводит нормально. И я могу смотреть ваши видео с хорошим звуком. Вот сейчас попробую снимать с наушниками, с микрофоном. У нас 6 утра и на градуснике. Вот у меня на бане градусник. Смотрите, всего 8 градусов тепла. Ой, вот скажите, пожалуйста, что может вырасти такую холодрыгу? Наверное, только капуста. Помидорам холодно, но огурцы у меня вон накрыты. Капусте без разницы. А вот помидорам холодно. Жалко мне помидорки. Сейчас начнут всякие болячки, всякие серые вершинные гнили. Даже куры вон бегают. Замерзли, наверное. Баклажанчики у меня прикольные. Надо вот уже... Да нет, он еще зеленый. Есть тонкие. Есть вот нормальные. Есть вот толстые, как бочки. Конечно, с таким качеством съемки не очень-то меня можно смотреть. Но вы знаете, пока не хочется потерять канал. Буду вот изредка раз в неделю хотя бы снимать, пока куплю новый телефон. Вернее, не куплю. Мне детки обещали подарить к дню рождения. Начинают потихоньку зреть помидоры. А такая холодина. Что ты, мой дружочек? Ой, вы посмотрите, они потные, холодные, прям ледяные. Боже мой, ну 8 градусов, это что такое? Так что... Вон картопля. Ей тоже все равно, она в земле. Ну, тоже вот. И, во-первых, роса, во-вторых, холод. Ой. Ждали помидоры. На тебе, огурцов уже насолила целую кучу. А помидор еще вот только-только. Не знаю. Тоже брызгаю. Уже 2 раза обрабатывала. Ну, вроде... Ой, ну ты тут как тут. Ты тут как тут. Как же ж я тут без тебя-то, а? Как же ж я тут без тебя? Ты самая ютубная. Ну ладно, попробуем снимать и так видео изредка. Ой, еще одна прибежала. Ася, тебе тоже сюда нужно? Везде под ногами. Я же вас уже всех накормила. Теперь будут за мной по пятам бегать. Вот у меня огурчики вторые тоже закрытые. А вот у меня тут огурчик не закрытый. И он уже, видите, пожелтел, и на нем куча пустоцвета. Ну да бог с ним. Зато ранетки, смотрите, как. Ой, ой, усеяно, увешано, налеплено. Я уже вот эти нижние ветки вот здесь уже пообрезала, наверное, по полметра больше, потому что ходить невозможно.
Все опустилось. У меня вся дорожка в яблоках. И на земле вот эти ветра. Все вот пообсыпалось. Но вот эти яблоки не очень вкусные. У меня их курочки хорошо кушают. Вот собрала уже и лук. Вот здесь горчичку посеяла для оздоровления почвы. Собрала лук, собрала чеснок. И вот решила затолкать. Видите, опять за ночь нападало яблоко. Еще раз мелкий, который лук собрала, я взяла его, опять затолкала в грядку. Вырастет, вырастет. Не вырастет, бог с ним. Все равно такая мелкота. Ну ладно, на сим заканчиваю. Всем всего самого наилучшего. С вами была Евгения Груздева, бабушка Везунчик. Посмотрим, что у меня получится с наушниками. До свидания.